अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے صبر اور صلات کے ساتھ. Бисмиллахир рахманир рахим. یقیناً اللہ Хазур говорит: کرنے والوں کے ساتھ. «О вы те, которые уверовали, просите помощи у Аллаха с терпением и молитвой. بہت سے مسئلے Воистину Аллах с терпеливыми». آتے ہیں جن کا سامنا کرنا پڑتا ہے. В жизни человека бывает много проблем и мирских трудностей, بہت سی دنیاوی مشکلات с میں которыми ему приходится сталкиваться. انسان گزرتا ہے. ایسے И бывают такие обстоятельства, когда у него нет никакого выхода, кроме того, чтобы проявлять терпение. مال اولاد اور دنیاوی چیزوں کا نقصان ہوتا Бывают имущественные потери, страдания из-за детей и другие мирские проблемы. ہے. رو پیٹ کر ایسے حالات میں یہ نقصان برداشت کر لیتا ہے اور Мирской человек переносит эти ситуации, очень сильно горюя. برداشت کرنے میں بھی جو ایک دنیا دار И большинство мирских людей на самом деле не имеют терпения переносить мирские потери, اور اللہ تعالیٰ потому что когда они проходят через страдания, то многие из них произносят слова неблагодарности и слова, содержащие жалобы на Аллаха. یہ بعض ایسے ہوتے ہیں جو دنیاوی نقصانوں کو Некоторые из них бывают даже такими, кто, перенося эти мирские страдания, лишаются разума. لیکن Но есть такие слуги Аллаха, которым приходится переносить физический и имущественный ущерб, جن کو или им наносят физические или психологические травмы, کرنا پڑتا ہے только из-за того, что они, повинуясь повелению Всевышнего Аллаха, گزرنا پڑتا ہے. приняли Его пророка и посланника. پانی اذیتیں Одним словом, они проявляют терпение, когда им наносится имущественный и физический ущерб, только ради Всевышнего Аллаха. حکم کو مانتے ہوئے И они проходят через все эти страдания без каких-либо жалоб. کسی نبی اور اللہ تعالیٰ کے فرستادے پر وہ لوگ ایمان لانے والے. И они обязательно молятся Всевышнему Аллаху: «О Аллах, сейчас, когда все эти страдания выпали на нашу долю,
из-за того, что мы приняли Твоего посланника, увеличь нашу способность терпеть и сам приди к нам на помощь. जानी नुकसान भी खुदा ताला के लिए होते हैं, И спаси нас от притеснений и притеснителей. वो इस सब नुकसान से बगैर किसी शिकवे के गुजर जाते हैं। हाँ, Одари нас стойкостью в тех испытаниях, через которые мы проходим только ради Тебя. अब जबकि हम पर ये सब कुछ तेरे भेजे हुए को मानने की वजह से वारद किया जा रहा है, Мирские люди и мусульмане не Ахмади читают и слушают истории пророков हमारी मदद или читают и слушают истории последователей пророков в Коране, हमें बचा। или читают и слушают от своих богословов истории притеснений первых мусульман. जिस इम्तिहान से हम गुजर रहे हैं, Но мусульмане Ахмади являются теми, кто по причине принятия Мессии Мухаммада, мир ему, являющегося истинным слугой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и посланником Всевышнего Аллаха, ये सुनती है пришедшего в период возрождения ислама, मुसलमान действительно проходят через такие ситуации, которые для других являются только давними событиями религиозных гонений или фантастикой. और इब्तदाई मुसलमानों के साथ होने वाले वाक़यात और उनकी मजलूमियत की Некоторые другие общины или группы могут говорить, что мы тоже являемся теми, кому из-за своей религии приходится переносить противодействие и проявление враждебности. वो हैं जो मसीह मोहम्मदी को मानने की वजह से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Но все эти люди, सादक को मान эти общины и группы, когда у них появляется возможность отомстить своим притеснителям и врагам, отвечает им точно таким же образом, как они их притесняли. ईमान लाने की वजह से Но только мусульмане Ахмади показывают пример истинного верующего, не нарушая закона и проявляя терпение во время притеснений, и при этом поклоняясь Всевышнему Аллаху и прося у Него помощи. बाज़ और गिरोह और फ़िरके ये Так что это является большой разницей между мусульманами Ахмади и другими людьми этого мира. मुखालफतों और दुश्मनियों का सामना कर रहे हैं, Мы должны быть такими и являемся такими людьми, लेकिन которые никогда не оставляют терпения и не отступают от своей веры по причине мирских испытаний ये गिरोह и противодействий врагов, потому что мы приняли обетованного Мессию мир ему. मिलने पर उसी तरह जुल्म करके बदला भी ले लेते हैं। Мы являемся теми, кто понимает, что эликсир, исцеляющий от всех наших страданий, находится только у Всевышнего Аллаха. Во время страданий мы не просим помощи у мирских людей, а поклоняемся и просим помощи у Всевышнего Аллаха, जुल्मों पर सब्र обладателя всех сил. अल्लाह ताला के आगे झुकते हैं, Только Он исцеляет и исцелит нас от наших страданий, благодаря нашему терпению и нашим молитвам. अहमदी मुसलमानों में और दुनिया के दूसरे लोगों। Он никогда не отказывает тому, кто искренне поклоняется Ему. और हमें होना चाहिए ऐसा, क्योंकि हमने मसीह मौद अलैहिस्सलाम को मानना है, जो दुनियावी आजमाइशों और मुखालफिन की दुश्मनियों से Он обязательно награждает тех, кто приносит пожертвования ради Него и ради общины, которую Он создал. अपने ईमान से पीछे हटने वाले। हम इस बात का इदराक रखने वाले हैं Мы являемся теми, кто понимает и поступает согласно наставлению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в котором он изрек: बल्कि सब «Удивительно положение верующего, в нем только благо, उससे मदद मांग। и в таком положении находится только верующий человек. वही है Когда его радует что-то, то он благодарит Аллаха и говорит «Альхамдулиллах», «Хвала Аллаху», मुश्किलात से и простирается ниц пред Аллахом. निजात दिलाने वाला है। И это приносит ему дополнительное благо. वो कभी खालिस
Когда же ему причиняется боль, то он проявляет терпение, и это тоже приносит ему дополнительное благо. वो जो उसकी खातिर उसकी कायम करदा जमात की खातिर कुर्बानियां देते हैं उन्हें ज़रूर जज़ा देते हैं। हम तो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद पर अमल करने वाले हैं और इसका इदराक रखने वाले हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन का मामला भी अजीब है, उसका तमाम मामला खैर पर मुश्तमिल है और ये मुकाम Молитва и терпение во время больших страданий на пути Аллаха अगर उसको कोई खुशी приносят человеку много блага. तो ये उस पर शुक्र बजा लाता है। И Всевышний Аллах такой вознаграждающий своих слуг, что не оставляет верующего без награды даже за самую малую боль, которую он переносит на пути Аллаха. खैर का मुझे होता है। Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: तो ये सब्र करता है что бы ни постигло верующего, будь то утомление, болезнь, тревога, печаль, неприятность, скорбь или даже укол колючки, Аллах непременно простит ему за это некоторые из его грехов. तकलीफ में पहुंचना या बड़ी बड़ी तकलीफ में पहुंचना Таков наш милосердный и благородный Аллах, который награждает верующего человека बंदे को даже за малые вещи. बनाती हैं। И для того верующего, который поклоняется Всевышнему Аллаху и проявляет терпение, नवाजने वाली वो у Всевышнего Аллаха есть очень много благих вестей. बड़ी तकलीफ जो मोमिन को पहुंचती है Еще в одном месте святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказывая о важности терпения и мольбы и об отношении Всевышнего Аллаха к верующему за это, изрек: ने फरमाया Всевышнему Аллаху ничто не нравится больше, बीमारी чем капля крови верующего, пролитая им на пути Аллаха, и чем капля слезы, कि अगर उसके которую он проливает, испытывая страх пред Аллахом, время совершения дополнительной ночной молитвы. उसकी बात खताएं माफ कर देता है। И никакой глоток не нравится Всевышнему Аллаху больше, чем тот глоток, который человек проглатывает, проявляя терпение. मोमिन को जरा जरा सी बात पर नवाजता है। То есть, когда человек, находясь в состоянии грусти и во время трудностей, проявляет терпение ради Всевышнего Аллаха, अल्लाह ताला के हजूर и это очень нравится Всевышнему Аллаху. तो अल्लाह ताला की तरफ से खुशखबरियां ही खुशखबरियां हैं। फिर И он также сказал: никакой глоток не нравится Всевышнему Аллаху больше, अहमियत बताते हुए чем тот глоток гнева, который человек проглатывает, подавляя свой гнев. उसका जिक्र फरमाते हुए फरमाया कि अल्लाह की राह में बहने वाला И Всевышнему Аллаху это очень нравится. और रात के वक्त Бывает много случаев, когда человек подавляет свой гнев के नतीजे में и проявляет терпение только ради Всевышнего Аллаха. से ज्यादा И это делает человека снискавшим довольство Всевышнего Аллаха. और ना ही अल्लाह ताला को Так что, будь ли это личная проблема, в связи с которой человеку наносится ущерб, जो इंसान или дела общины, सब्र करके पीता है если человек хочет снискать довольство Всевышнего Аллаха и обрести любовь Всевышнего Аллаха, то Всевышний Аллах рассказал о способе получения этого. तो अल्लाह ताला Для этого надо поклоняться Всевышнему Аллаху и проявлять терпение, и это приближает нас ко Всевышнему Аллаху. अल्लाह ताला को गुस्से के घूंट से ज्यादा कोई घूंट पसंद नहीं जो गुस्सा दबाने के नतीजे में इंसान पीता है। गुस्सा करने वाला घूंट नहीं, गुस्सा दबाने वाला घूंट अल्लाह ताला को पसंद है। बहुत से मौके आते हैं इंसान गुस्सा दबाता है, सब्र करता है और सिर्फ अल्लाह ताला की खातिर सब्र करता है, तो इससे वो अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने वाला बनता है। बस चाहे ज़ाती मामलात हों जिनकी वजह से किसी से नुकसान पहुंच रहा हो या जमाती Есть मामलात еще одно повествование, в котором сказано, что Всевышний Аллах настолько сильно любит и ревностно защищает своих приближенных, अल्लाह ताला का что Он захватывает своей хваткой их врагов, वहाँ हजरत которые причиняют им боль и ущерб. ये असूल बयान फरमा दिया कि अल्लाह ताला के आगे झुकना
Так что человеку не нужно беспокоиться за те дела, которые Всевышний Аллах берет в свои руки. अल्लाह ताला का कुर्ब दिलाता है। И Всевышний Аллах не только отмщает врагам тех, кто поклоняется Ему и проявляет терпение, но и, как сказал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, बड़ी गैरत रखता когда верующего человека притесняет, и он проявляет терпение, है जो उसको तकलीफ Всевышний Аллах оказывает ему честь. बस जिस मामले को И что может быть большей честью, чем та честь, которую оказывает Всевышний Аллах? उसको बंदे को अपने हाथ में लेने की क्या जरूरत है, बल्कि यही नहीं कि अल्लाह ताला Так что в то время, когда община в разных странах сталкивается с трудностями, с беспокойством и болью, दुश्मनों से बदला लेता в ответ на это нам надо проявлять терпение и с молитвой просить помощи у Всевышнего Аллаха है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम и поклоняться Ему. कि जब बंदे पर जुल्म किया जाए और वो Только Он обладает наибольшим могуществом для того, чтобы схватить лидеров-притеснителей и защитить нас от их коварных замыслов. उससे बड़ा И в истории общины мы до сих пор видим, что враги Ахмадията, несмотря на все их силы и преимущества, всегда оставались безуспешными и разочарованными. मुख्तलिफ ममालिक में सख्ती परेशानी और तकलीफ के हालात हैं। इस पर हमारा И община развивалась день за днем. कि सब्र और दुआ के साथ И если святому пророку, मांगते हुए мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его сподвижникам пришлось пройти через период страданий, и только после этого они смогли достичь успеха, हमें то кто мы такие, чтобы мы могли достичь успеха без того, чтобы не испытать страданий? गलतियों से बचाने की सबसे ज्यादा ताकत रखता है। और जमात की तारीख में हम यही देखते आए हैं कि दुश्मन अपनी तमाम तर ताकतों और वसाइल के बावजूद भी नाकाम और नामुराद ही हुआ है। और जमात का कदम Рассказывая об этом периоде страданий святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, मुश्किलात Хазрат, обетованный Мессия мир ему изрек, तकलीफों के दौर से 13-летний период не является малым временем. Рассказать о том, сколько страданий претерпел за это время святой пророк, कामयाबियां мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень трудно. जो बगैर किसी तकलीफ बर्दाश्त Его народ не оставил ни одной боли и страдания, которые бы он не причинил святому пророку. की इस तकलीफ Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. एक जगह हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि 13 बरस का ज़माना И в ответ на это ему было повелено проявлять стойкость и терпение. से में С одной стороны, его народ причинял ему непрерывную боль, दुख उठाए а с другой стороны, Всевышний Аллах повелел ему проявлять терпение и стойкость. की तरफ से И это повеление «терпи же, как терпели предыдущие пророки» было неоднократно. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проявляя совершенное терпение, सब्र और इस्तिकलाल переносил эту боль и никогда не проявлял лени в делах проповедования तकलीफों पर तकलीफें दिए и даже становился еще более активным. अल्लाह ताला का हुक्म यह था Суть этого состоит в том, что терпение святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отличалось от терпения предыдущих пророков, потому что они были ниспосланы к определенным народам, и, соответственно, их боли и страдания тоже были ограниченными. तू भी सब्र कर Но по сравнению с их терпением, то терпение, которое проявлял святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было великим терпением. सुस्त न होते थे बल्कि कदम Потому что, во-первых, его врагом стал сам его народ, и он причинял ему страдания, и его врагами стали и христиане. पहले नबियों जैसा न था क्योंकि Так что, когда мы приносим обет верности этому человеку, который, будучи искренним слугой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, उस हद तक मोहब्बत пришел для возрождения ислама и пришел, чтобы доказать превосходство ислама над всеми другими религиями, и пришел для того, чтобы прекратить все разногласия между мусульманами и объединить их под единой рукой и сделать их единой уммой, то нам приходится сталкиваться с противодействиями и со стороны своих людей и других. की दरपे हुई और ईसाई भी दुश्मन हो गए। बस जब हम उस शख्स की बैत में आकर
Что касается других, то они не проявляют открытого противодействия, подобно тому противодействию, которое оказывалось первым мусульманам. इस्लाम की बरतरी साबित करने के लिए आया है। Напротив, если эти немусульмане противодействуют, то они противодействуют с хорошими манерами и приводя свои аргументы. खत्म करके एक И они используют такие способы противодействия, о которых они говорят, что они не несут в себе никакой жестокости. अपनों और गैरों सबकी Однако они противодействуют, सामना करना पड़ेगा। и мы должны отвечать им так, как это делал Хазрат, обетованный Мессия мир ему, खुलकर который говорил об этом. Мы должны использовать те же способы, которые они используют, стараясь уничтожить ислам. И этот способ заключается в написании и распространении литературы и в проповедовании. सामना करना पड़ा। Когда ислам начнет распространяться в немусульманских странах, जो बगैर मुस्लिम то там начнется противодействие. И это будет по причине того, что они увидят, что местные люди принимают ислам. और बड़ा सोच समझ कर Даже сейчас происходят такие случаи. पर हमले करने के Если раньше церкви с радостью предоставляли нам место для проведения различных мероприятий, то после того, как они увидели, что люди начали принимать ислам, они стали противодействовать и отказывать нам в предоставлении места. उसी तरीके से Они знают, что истинный ислам, который проповедует Ахмадийская община, в один из дней одержит духовную победу. इस्लाम को И это распространение истинного ислама посредством Ахмадийской общины предопределено Богом. हथियार है। जब गैर मुस्लिम दुनिया में इस्लाम फैलना शुरू होगा तो फिर गैर मुस्लिम ममालिक भी जमात की मुखालफत करेंगे जब वो देखेंगे कि यहाँ के मुकामी लोग भी इस्लाम कबूल कर रहे हैं, बल्कि बाज़ जगह ऐसे वाक़यात हो भी जाते हैं Мусульманские богословы повсюду находятся в первых рядах противодействующих из-за страха потерять свой минбар. Они также проявляют жестокость, как это было в прежние времена истории религий. Политики тоже следуют за богословами из-за страха потерять голоса своих выборщиков. कि ये इस्लाम И они следуют за ними, чтобы, не прилагая никаких усилий, обрести популярность. रही है, ये Однако эти люди ничего не знают об исламе. И многие из них, скорее всего, даже не совершают намаз. कदर है कि जमात अहमदिया के जरिए से ही फैलना है। И редко или совсем никогда не приходят на пятничную молитву. А некоторые приходят только на праздничные молитвы. जो है मुसलमान लोग Однако, испытывая ревность к исламу, मुसलमानों के они обязательно совершают нападение на мусульман Ахмади. हर जगह मुखालफत में पेश पेश है। उन्हीं जुल्मों Или они стараются принять законы в парламенте. पुराने ज़माने में मज़हब पर Сейчас в пакистанской части Кашмира, सियासतदान под влиянием пакистанских мул, в парламент Кашмира представили резолюцию о том, чтобы объявить мусульман Ахмади немусульманами. हमारे हाथ से न जाता रहे, Парламент Пакистана принял закон о неверии мусульман Ахмади, उनके पीछे चलते हैं। но разве это остановило развитие общины? लोगों को तो मज़हब Нет. का भी नहीं पता। По милости Всевышнего Аллаха, община получила новое развитие. Однако членам общины следует запомнить, что для получения помощи Всевышнего Аллаха पे आते हैं, необходимо проявлять терпение и возносить мольбы. लेकिन Поклоняясь Ему, они должны сохранять свои молитвы и богослужения. अहमदियों И благодаря этому они станут наследниками милости Всевышнего Аллаха. या असेंबलियों में कानून पास करवाने की कोशिश करते हैं। Противодействие также оказывается в Алжире, о чем я уже упоминал в своих предыдущих проповедях. पाकिस्तानी मुल्ला के ज़रिए असर वहाँ का मुल्ला भी और वहाँ के सियासतदान भी Только по причине принадлежности к Ахмадияту членов общины Алжира посадили в тюрьму. पेश कर Их лишили свободы на сроки от 1 до 3 лет. बहरहाल В отношении 12 людей вынесено обвинительное решение, पाकिस्तान की असेंबली ने и хотя пока они остаются на свободе, их в любое время могут посадить в тюрьму. क्या हासिल कर लिया, कौन सी जमात की तरक्की रुक गई।
Одним словом, на них наложены различные ограничения. जमात तो नई से नई वसतों Это происходит по той причине, что богословов беспокоит развитие Ахмадията, и они не могут этого терпеть. के सब्र के साथ Противодействие постоянно оказывается также в Бангладеш, Индонезии и в других азиатских странах. अपनी नमाजों और इबादतों की हिफाजत करना हर अहमदी का फर्ज है और यही चीज़ जो है वो अल्लाह ताला के फजलों के मजीद वारिस बनाएगी. Некоторое время назад в Бангладеш, в поселке Шубхай, округ Маймансингх, произошло нападение на нашу мечеть и на нашего миссионера Мустафиз Ур-Рахмана. अहमदी की वजह से На него напали с ножами и кинжалами и нанесли ему тяжелые ранения. जिनको 1 साल से 3 साल तक Все его тело изранено ножами и кинжалами. अहमदियों को के सजाओं के अलावा Ему вспороли живот, и его почка вывалилась из тела. Его горло также в ранах, но аорта осталась цела. Люди, которые видели его после этого нападения, рассказали, что кровь текла из его тела потоком. अहमदियत की तरक्की खटक रही है. Затем приехала полиция, забрала его у нападавших, и его отвезли в больницу. Члены общины тоже приехали в больницу, и молодежь дала ему свою кровь. चलती रहती है По मилости Всевышнего Аллаха, ему вовремя была оказана медицинская помощь. अरब ममालिक में Врачи оказались опытными, и они оказали ему квалифицированную помощь. एक जगह В течение многих часов ему делали операцию, и согласно поступившим вчера сведениям, его состояние стабильное, но опасность пока сохраняется. मौलवियों ने और हमारे मुरब्बी मुस्तफीजुर रहमान साहब को Он пришел в сознание, но пока не может говорить. खंजरों के वार करके Он написал несколько слов на бумаге, и написанные им слова, несмотря на то, что он находится в тяжелом состоянии, свидетельствуют о том, что он является великим верующим. भी ऐसी जगह वार हुए Он проявил беспокойство только о других и написал, чтобы организовали охрану для другого миссионера, वार थे поскольку он тоже находится в опасности. कटने से बच गई И он также проявил беспокойство о своих родителях. कि खून के फवारे निकल रहे थे. Пусть Всевышний Аллах одарит его полным и скорейшим исцелением, здоровьем и долголетием. कावरों से निकाल कर उन्हें Хазрат, обетованный Мессия мир ему заранее сообщил нам об этих противодействиях. फौरन पहुंचे. Он сказал, если вы примете Ахмадият, то вам придется пройти через трудности. मेडिकल एड पहुंच गई, अस्पताल पहुंच गए В связи с этим в одном месте он изрек, और अच्छा इलाज भी होता रहा. наша община переживает трудности, подобные трудностям мусульман времен святого пророка. के मुताबिक Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. लेकिन अभी हालत खतरे Самое первое бедствие настигает членов моей общины тогда, когда они входят в лоно моей общины. के बाद От них отстраняются родственники и друзья. उन्होंने लिखकर जो बातें की हैं Иногда их противниками становятся их собственные братья и родители. Они не желают отвечать на их приветствие и не желают участвовать в их заупокойной молитве. कि फलां मुरब्बी साहब Существует множество такого рода мучений. Мне известно, что люди, обладающие слабым духом, сталкиваясь с такими мучениями, оказываются в беспокойном положении. सेहत व सलामती Однако помните, что эти мучения являются для вас обязательными, ибо вы не выше пророков. Они тоже подвергались таким мучениям. इन मुखालफतों के बारे में Эти мучения постигают вас, чтобы укрепить вашу веру и преобразовать вас. कि अगर अहमदियत Они постигают вас, чтобы вы постоянно обращались с мольбами к Богу. चुनांचे एक मौके पर Поэтому вам следует соблюдать сунну пророков, вам следует идти по пути терпения. В этом нет никакого вреда. И тот друг, который оставляет вас по причине того, что вы приняли истину, не является вашим истинным другом. चुनांचे Вы не должны беспокоиться по этому поводу, поскольку он не был вашим истинным другом. कि जब कोई शख्स इस जमात में दाखिल होता है तो मान दोस्त रिश्तेदार और बरादरी अलग हो जाती Вы не должны разводить смуту в отношении людей, которые оставляют вас,
и отдаляются по той причине, что вы избрали членство в воздвигнутом Всевышним Аллахом движении. अस्सलाम वालेकुम तक के Напротив, вы должны в их отсутствии молиться за них. पढ़ना नहीं चाहिए। Хазур поясняет, в ответ на их вражду мы должны в их отсутствии молиться за них. फरमाया कि मैं जानता हूँ Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает, और ऐसी मुश्किलात पर वो घबरा जाते हैं। о том, чтобы Всевышний Аллах одарил их той самой проницательностью и знанием, которыми Он по своей милости одарил вас. उससे ज्यादा नहीं हो Докажите своим примером и образцовыми действиями, что вы избрали верный путь. और ये इसलिए आती हैं कि खुदा ताला पर ईमान कवी हो और पाक तब्दीली का मौका मिले, दुआओं में लगे रहो। बस ये ज़रूरी है कि तुम अम्बिया और रसूल की पैरवी करो और सब्र के तरीक को इख्तियार करो। तुम्हारा कुछ भी नुकसान नहीं होता। वो दोस्त जो तुम्हें कबूल हक की वजह से छोड़ता है, Приняв Ахмадият, вы не совершили никакого преступления или греха и ничем не запятнали себя, а напротив, вы избрали правильный путь. Одним словом, в ответ на такие нападения мы должны отвечать таким образом. ऐसे तुम्हें छोड़ते Мы, несомненно, обращаемся в органы правосудия, и также мы возносим мольбы об исправлении наших недоброжелателей. उनसे दंगा या Мы делаем это, поскольку это является повелением Всевышнего Аллаха. गायबाना दुआ Однако мы никогда не выпустим из своих рук फिर भी यही полу Аллаха, проявляя терпение. हमने उनके लिए И в каждой трудности и беде мы должны всегда поклоняться Всевышнему Аллаху. कि अल्लाह ताला उनको भी И, иншаллах, мы будем поклоняться только Ему. जो उसने अपने फजल से तुम्हें दी है Однако иногда ко мне поступают жалобы относительно некоторых людей, которые живут здесь, в западных странах. तुमने अच्छी राह इख्तियार की है। И хотя они не подвергаются затруднениям, но во время проповедования лицом к лицу, либо в социальных сетях, проводя дискуссии с богословами, они используют грубые слова. ये वो रद्द-ए-अमल है Это не подобает мусульманам Ахмади. हमलों के बाद Некоторые люди написали мне, что, услышав эти бранные слова из уст мусульман Ахмади, которые они используют в отношении своих противников и богословов, दुआ भी करते это вызвало у них беспокойство. थी जो मुजरम है Это ни в коем случае не подобает мусульманам Ахмади. और करेंगे। Насколько это правда, об этом знает только Всевышний Бог, поскольку я сам этого не видел. सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ते। Однако те, кто написали мне об этом, написали, что не мусульмане Ахмади использовали более мягкие слова, чем мусульмане Ахмади. मैं अल्लाह ताला के आगे Если это правда, то я обращаюсь к таким мусульманам Ахмади, लेकिन чтобы они не проповедовали, के बारे में потому что вместо того, чтобы приближать ко Всевышнему Аллаху, это вызывает его гнев. ऐसी मुश्किलात भी नहीं यहाँ बैठे हुए हैं। Это соответствует словам хадиса, в котором говорится: Всевышнему Аллаху нравится тот, кто проявляет терпение и сдерживает свой гнев. या सोशल मीडिया Мы объявляем, что гневается тот, у кого нет доказательств. Но у нас есть доказательства, ऐसी सख्त и нет никакого повода для проявления гнева. और के जो एमडी के लिए Навсегда запомните слова обетованного Мессии мир ему, और बाद लिखने который сказал: «Запомните, कि ऐसे я назначен для того, дабы постоянно увещеваться вас о том, सुनकर чтобы вы избегали тех мест, где случаются смуты и ссоры, и проявляли терпение, даже слыша ругань. इनके लिए गैर एमडी मौलवियों के Отвечайте добром на зло, и если кто-то выказывает явно агрессивное намерение, лучше будет вам уйти оттуда и отвечайте вежливо». लिए एक एमडी को जेब दे देती Часто бывает так, что некоторые люди выбирают пути, ведущие к смуте, है, लेकिन मुझे लिखने वालों ने लिखा и побуждают к гневу и разжиганию вражды. के मुकाबले में Однако, если он получает вежливый ответ на свою брань, то он сам начинает стыдиться. मान ज्यादा नरम होती है। Это учит нас тому, чтобы отвечать вежливо на брань. तो फिर मैं ऐसे एमडीओ से कहूँगा Далее обетованный Мессия мир ему сказал, затем он начинает стыдиться и испытывать беспокойство за свой поступок. इनको Хазур поясняет, ताला का कुर्ब दिलाने было много таких случаев, когда противники, обладающие доброй натурой, стыдились. बनाने वाली होगी। Обетованный Мессия мир ему продолжает, «Я говорю вам только истину,
Не выпускайте из своих рук терпение. गुस्से का घूंट पीने Оружие терпения совершает такое дело, которое не могут совершить пушки. हम तो ऐलान ही ये करते हैं Терпением можно победить कि сердца. गुस्सा आता ही उन्हें Поистине запомните, мне очень печально, когда я слышу, अगर हमारे что какой-то человек, будучи членом моей общины, с кем-то подрался. Я ни в коем случае не одобряю этот путь. इस्लाम की И Всевышний Аллах тоже не желает, чтобы община, которая станет образцом для всего мира, कि देखो пошла по пути, не являющимся праведным. कि तुम्हें बार बार हदायत Более того, я еще говорю вам, что Всевышний Аллах настолько поддерживает это предписание, что если какой-либо человек, सब्र करो будучи членом этой общины, не выказывает терпения и спокойствия, то помните, что он не вошел в эту общину. मादा हो तो बेहतर है Может возникнуть причина, побуждающего к невероятному гневу и вспыльчивости, и это, когда меня грязно ругает, कि एक शख्स так оставьте это Богу. करता है Вы не можете этого решать, оставьте мое дело Богу. Вы же, услышав эти ругательства, продолжайте выказывать терпение. इस्तियाल की तहरीक हो Вы не знаете, сколько я слышу брани от этих людей. नरम जवाब Я получаю множество писем, गालियों का и за многие письма мне приходится платить самому. Когда я читаю эти письма, то зачастую они бывают наполнены бранью. गालियां भी हैं Многие люди публикуют против меня брошюры, наполненные бранью. माया के उसे खुद शर्म आ जाती Некоторые люди отправляют письма в открытом виде, и они тоже бывают наполнены бранью. Это бывает такая скверная брань, что поистине я говорю, что такой брани не произносилось в адрес ни одного пророка. कि सब्र को हाथ से Я верю, что даже Абу Джахаль не произносил таких ругательств. कि तो Однако мне приходится выслушивать все это. Если я проявлю терпение, то ваша обязанность состоит в том, чтобы тоже проявлять терпение. Ветвь не может быть толще ствола дерева. सुनता हूँ Посмотрите, до каких пор они будут бронить меня. В конце концов, они устанут и прекратят брониться. Их ругань, их замыслы и дерзости не смогут вызвать во мне отчаяние. दुनिया में एक नमूना ठहरेगी Если бы я не был от Бога, то я, несомненно, испугался бы их брани. बल्कि मैं तुम्हें ये Однако поистине я знаю, что меня не спаслал Всевышний Бог. तायद Могу ли я обращать внимание на такие незначительные вещи? Это невозможно. कोई शख्स इस जमात में Поразмышляйте и еще раз поразмышляйте, काम नहीं लेता кому причинила вред их брань, мне или им. जमात में दाखिल नहीं है Их община уменьшается, а моя община растет. माया के नहायत कार इश्तियाल और जोश की ये वजह हो सकती है बहुत ज्यादा अगर कोई गुस्सा Хазру поясняет, если бы их брань препятствовала развитию общины, то как она могла развиться до 200 тысяч человек в то время, когда об этом написал Хазрат Обетованный Мессия мир ему? И сегодня, несмотря на их брань, по милости Всевышнего Аллаха, मामला община распространилась уже в 209 странах. सब्र सुनकर भी सब्र और बर्दाश्त से काम लो तुम्हें क्या मालूम है कि मैं इन लोगों से किस कदर गालियां सुनता हूँ अक्सर ऐसा होता है कि गंदी गालियों से भरे हुए खतूत आते हैं और खुले कार्डों में गालियां दी जाती हैं बेरंग खतूत आते हैं जिनका मासूल भी देना पड़ता है और फिर जब पढ़ते हैं तो गालियों का तुमार होता है ऐसी फहश गालियां होती हैं कि मैं यकीनन जानता हूँ कि किसी पैगंबर को भी ऐसी गालियां नहीं दी गई हैं और मैं एतबार नहीं करता कि अबू जहल में भी ऐसी गालियों का मादा हो लेकिन ये सब कुछ सुनना पड़ता है जब मैं सब्र करता हूँ तो तुम्हारा फर्ज है कि तुम भी सब्र करो दरख्त से बढ़कर तो शाख नहीं होती Далее Обетованный Мессия мир ему сказал, и эти люди, которые раньше произносили брань в наш адрес, сейчас вошли в нашу общину. Они приняли против меня фетву о моем неверии, однако каким был результат этих фетв? Община все равно развивалась. जानता हूँ कि मुझे खुदा ने Если бы эта община была результатом человеческих планов, то эти фетвы обязательно оказали бы свое влияние. सकता तुम गौर करो तुम खुद И эта фетва о неверии создала бы большое препятствие на моем пути. उनको Однако человек не в силах уничтожить то, что от Бога. और मेरी बड़ी है Результатом тех планов, которые составляются против меня, бывает то, что люди, составляющие их, становятся жалкими. से ज्यादा पैदा हो गई Я открыто говорю, что те люди, которые противодействуют мне, встают против течения великой реки, текущей сильным потоком. कायम है И они хотят остановить ее,
Но ясно, что результатом этого бывает то, что они не могут остановить ее. Они пытаются остановить развитие общины, но они должны запомнить, что оно никогда не прекратится. Разве это дело благородных людей браниться? У меня вызывает большую печаль мусульмане, которые смело и безо всякого стыда раскрывают свои уста для брани. Клянясь Богом, я говорю, что такую грязную брань, которую я слышал от этих мусульман, я не слышал даже от самых низких людей. Этой бранью они показывают свое состояние, и они признают, что они являются порочными людьми. Пусть Всевышний Аллах раскроет их глаза и помилует их. Так что нам надо запомнить, что если действительно некоторые мусульмане Ахмади раздражаются и используют грубые слова и отвечают неправильным образом, то это их ошибка. Таким образом, они не только совершают грех, но и становятся причиной отдаления нового поколения от Ахмадията. У некоторых молодых людей возникает мысль о том, что, вероятно, у нас нет доказательства своей правоты, и поэтому мы используем грубые слова для ответа. Так что таким людям необходимо срочно изменить свое поведение, потому что, как я уже сказал, когда на брань отвечает бранью, то это означает, что у нас нет доказательств. Хазрат обетованный Мессия мир ему неоднократно и разными способами увещевал нас, что мы должны проявлять терпение. अगर ये सही है कि सोशल मीडिया पर बाज़ अहमदी चिढ़कर गलत रंग में और सख्ती से इन लोगों के जवाब देते हैं तो गलत करते हैं। इस तरह ना सिर्फ एक गुनाह नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम इस गुनाह के मुर्तकिब हो रहे हैं कि नई नस्ल को भी अहमदियत से दूर कर रहे हैं। और नौजवानों में ख्याल पैदा होता है कि हमारे पास दलील नहीं थी, शायद इसलिए हम सख्ती से जवाब दे रहे हैं, हालांकि ये गलत है। Сейчас я представлю вашему вниманию одно из его изречений. Я привожу это изречение повторно, чтобы разъяснить учение Хазрата обетованного Мессии мир ему относительно этого. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Они бранят меня, однако я не обращаю внимания на их брань и не печалюсь, ибо я знаю, что они не в силах противостоять мне. Они бранят меня для того, чтобы скрыть от людей свою никчемность». Хазур поясняет: поскольку у них нет доказательств, они стали слабыми, и по этой причине они бранятся. Затем обетованный Мессия мир ему сказал: для этого они приняли фетву о моем неверии. Для этого они сфабриковали против меня судебное дело. Они выдвигали против меня всякого рода обвинения. Даже если они соберут все свои силы против меня, им станет ясно, за кем будет последнее решение. Если я буду обращать внимание на их брань, то дело, которое было поручено мне Всевышним Аллахом, останется позади. Поэтому я не обращаю внимания на их брань. Также я наставляю свою общину в том, чтобы члены моей общины тоже проявляли терпение, слыша их брань. Ни в коем случае нельзя отвечать бранью на брань, поскольку из-за этого можно лишиться благословения. Члены моей общины должны проявлять терпение и высокую нравственность. Помните о том, что существует сильная вражда между страстью и разумом. Человек, находясь в страсти и гневе, теряет свой разум. Однако тому, кто проявляет терпение и пример снисходительности, даруется свет, который еще больше освещает его разум и способности к мудрости и размышлению. Затем этот свет рождает еще один свет. Сердце и разум чернеют в состоянии страсти и гнева. Темнота рождает темноту. Так что если мы хотим развивать свой разум и способность размышлять, и хотим создать свет в своем сердце и в разуме, то мы должны всегда подавлять свой гнев.
И только в этом случае мы сможем развиваться в получении милости Всевышнего Аллаха. Развитие общины не зависит от проявления гнева и страсти, а является обещанием Всевышнего Аллаха Хазрату обетованному Мессии мир ему, что Он дарует ему развитие. Так что если в наших делах проповедования и в других делах только Всевышний Аллах дает развитие и благословение, то нам надо стараться обретать Его довольство. Мы должны жить, всегда помня слова Хазрата обетованного Мессии мир ему, сказавшего: «Мирские люди уповают на мирские средства, но Всевышний Аллах не нуждается в мирских средствах. Когда Он желает, то Он оказывает милость своим возлюбленным без использования этих средств. А иногда Он оказывает милость посредством этих средств. И иногда разрушает все приготовленные мирские средства. Так что очищайте свои деяния и всегда поминайте Аллаха и не будьте небрежными». Когда дичь проявляет лень, она становится добычей охотника. Точно так же, когда человек проявляет невнимательность к поминанию Аллаха, он становится добычей сатаны. Хазур поясняет: так что всегда помните об этом примере. Когда испуганная дичь, бегущая от охотника, проявляет лень, она становится добычей охотника. Далее обетованный Мессия мир ему сказал: таким же образом, когда человек проявляет невнимательность к поклонению и взыванию с мольбами к Аллаху и спрашиванию у него помощи, он становится добычей сатаны. Обетованный Мессия мир ему продолжает: пусть ваше покаяние будет живым и никогда не позволяйте ему умереть. Много просите прощения у Аллаха, потому что пользу приносит только та часть тела, которая используется. А та часть тела, которая не используется, становится бесполезной. Так что всегда проявляйте усердие в совершении покаяния, чтобы оно не стало бесполезным. Если вы не покаялись истинным образом, то это покаяние подобно семени, которое сеется на камень. А если это истинное покаяние, то это покаяние подобно тому семени, которое сеется в плодородную почву и своевременно приносит плоды. В настоящее время для совершения покаяния существует много трудностей. Хазур поясняет: этими словами обетованный Мессия мир ему увещевает некоторых людей, которые приехали в Кадиян. Затем он сказал: когда вы вернетесь отсюда, то вам придется услышать много неприятного. Люди скажут вам, что вы принесли обет верности безумному, неверующему и даджалу. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: никогда не проявляйте гнева перед теми людьми, которые так говорят. Мы ниспосланы Аллахом для того, чтобы проявлять терпение. Вы должны молиться за них, чтобы Всевышний Аллах дал им наставление. Когда вы потеряли надежду и решили, что они никогда не примут то, что вы им говорите, то вы тоже не обращайте на них внимания. Оружие, которое приведет нас к победе над другими, это истигфар, и спрашивание прощения у Аллаха, тауба, покаяние, увеличение религиозных знаний, постоянное поминание величия Всевышнего Аллаха и совершение пятикратной молитвы. Намаз является ключом принятия мольбы. Когда вы совершаете намаз, то взывайте с мольбами к Аллаху и не проявляйте в этом невнимательности. И оберегайте себя от всех грехов в том, что касается выполнения своих обязанностей перед Аллахом и своих обязанностей по отношению к людям. Так что наша обязанность состоит в том, чтобы мы установили прочные отношения со Всевышним Аллахом и всегда старались поступать согласно Его повелениям и всегда жертвы на Его пути переносили с терпением и стойкостью. Дай Аллах нам возможность, чтобы мы следовали по пути Всевышнего Аллаха с терпением и мольбой. И дай Аллах, чтобы мы всегда были получающими милости и награды Всевышнего Аллаха. После пятничной молитвы джума намаза я проведу молитву джаназа гаиб за покойную молитву в отсутствии тела покойного,
уважаемого Низамуддина Сахиба из Пенгарди, Керала в Индии. 3 мая этого года он погиб во время столкновения машины с поездом. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджун. Он возвращался с собрания, посвященного проведению выставки священного Корана, на своей машине и попал в аварию. Он был очень искренним человеком, всегда отдавал предпочтение религии перед миром. Он принимал участие во всех мероприятиях в Кадьяне, в Ялсе-Салана, в работе Совета общины. Он регулярно в них участвовал и был активным членом общины. Он являлся региональным финансовым секретарем. До своей гибели он выполнял обязанности заместителя главы организации Ансаруллах, членов общины от 40 лет и старше, общины Индии. Он долго жил в Дубае и был первым амиром общины в Дубае. У него были обширные связи, и он всегда использовал свои связи для развития общины. Он очень тщательно следовал системе общины и требовал от своих сотрудников того же. Он был поклоняющимся, регулярно читающим священный Коран, смиренным человеком и с тонким вкусом. И он всегда приносил людям пользу. Он очень хорошим образом воспитывал своих детей и всегда учил их оказывать благодеяние людям и устанавливать прочную связь с Ахмадийским халифатом. Покойный был Муси, одна его дочь живет здесь, в Англии, и один его сын живет в Дубае. Пусть Всевышний Аллах дарует ему высокие степени в раю, и дай Аллах, что его дети продолжали его благие дела и всегда были тесно связаны с Ахмадийским халифатом и общиной. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر